Привет, Иван Живков. Задавайте вопросы. Доброе. Первое запитание. Что вы ожидали от этого заклада, этого, этого мастер-класса? Ну, я в рамках своей компании провожу серию мастер-классов, и мне было интересно посмотреть со стороны, как это делают другие. Делёжковым, скажем так. А, Взагале, цей мастер-класс вы ваши с надеюсь, что из тут почути, побачили, почули то, что хотели почути. Хотело быть немножко поактивнее, повеселее. Может быть, где-то аудиторию не захватили, как могло было быть. Но, тем не менее, неплохо. Дякую. Такое питание. Чи бывают, чи є від таких заходів корис практична, для практичних завдань, дій и так далее? Ну, конечно. Любой семинар он приносит какую-нибудь даже маленькую но идею. То есть, какие-то моменты ухватываются, какие-то контакты находятся. То есть, свое зерно находится. А і останнє, як ви оцінюєте в цілому організацію цього заходу майстер-класу? Четыре с плюсиком. Добре, <реш> дуже добре, дякую. Дякую.